be yeah. Если я не ошибаюсь, то по планам мы должны были чуть иначе. Да, да, мы сейчас на Авгея. А, вон он вообще дело. А кто вчера звонит, спрашивает, ты получил свитер? А, я не спитер, а Вижу, ты сюда свитера положил, да? Да, да, да. Много холода. Много холода, баш, да? Новогородовка. Новогородовка, да? Да, да. В этой тачанке чуть-чуть фрага уже есть. Даже один БТР спалли. Свалила на метеовышке. На Ну заезжала на метео все метео... ну, было на метео. Не успела заехать. Да мы где только не работаем. Наш э, фронт от э, Верхнеторецкого до Красногородки, даже до Мари. Где жопу, мы его летаем. Ну, молодец, ты сейчас. в первом веке тут все И, Азушка очень-очень классно, очень хорошая штука. Если, если, не кликнет. 38 в секунду, как э, доктор прописал. Даже в интернете скинули видос, что за 2,5 секунды короба пустые. Ваша я там зажал, улетел все. Слушай, у тебя 32 года, да? 14. 23? 23, 23. Скажи. Что? Жесть. Въебало хорошо, блин. Да-да. Тогда... 18 км до Авдеевка показывает. База права всех кораблей. на велосипеде рассекал. Дорога, правда, еще получше была, меньше ворот было. Летом. О, республика! Да. А жили жил, мы там, вот там, а? вот там, Что за республика? Республика, республика мост. мост. Вот там, вот тут, по вот этой половине дачи. Да, ну видно, что уже под нас. под нас, под нас, под нас, было меньше. Ну сейчас надо на республике тормознуться, спросить, как а, уже на опять это. будет посткуда сейчас. Это уже, это уже въезд в Песке. Это въезд в Пески. Это так называемая республика Мост. А, штурме. Кстати, я, я тут обачув съемки сильно а, палочке, да При штурме тут, кстати, два танка на один танк наших. Так, так тут, наверное, нельзя да, тормоза. Да, а наши там. зашли оттуда с той стороны. От, ну, это въезд в Ворота. Несколько. кольцо. Да, да. Ну, давай подъедем, потому что, ну, мы жили вот. И вот так вот вдоль шло. 50. Какой кошмар. На да, тут видно, что была война. где на ту сторону, да? Да. Ну, да. да не надо едь. Вот то уже село Пески. А вот то золотые купола. Резиденция митрополита Иллариона. Ага, тут далеко. Такое межигорье. Вот это мы сейчас в Авдеев. Куда направляемся? Да, в Авдеев. Ну, это мы по Донецкой кольцевой дороге шли. Вот тебе, грубо говоря, передок. А, вот это передовая. Но они, правда, просто пролетали, ничего не делали. Это вот прямо был пост, да? Да. Что, правосековский флаг? Да. А, Правосеки стоят. Хз. Это российский флаг, на тех пошумает. Нет, красно-черный. У <с> меня чуть камера сок не выпала. Тихо, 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 тихо. Прибал. перегорожено давай за назад сдай mm -hmm. так аккуратно не могуть ничего надо вот сюда ну да есть уже бог пост а мимо проехали чуваки что ну, да. бы не стрельнуть я бы стрельнул так тут эту шукаме потому че, что шукан периодически, если что-то сносят. Наверное, линию ставлять, бачишь? Две козы, я бы сказал правильно. Да, да. он красный. А, правда, красный, да, красный. Это все картошка не растет. Нет. Какие-то огороды есть. Так, а ты прикинь, что тут может вырасти? Карьерная. Здорово, да. Должны дотянуть до да, роди Пешком придем. Спасибо. Добрый близ. Потом на БМП пройдем. На БМП и потом... Не, не в ту сторону? <laughs> нет, потянут потянуть на БМП, а потом еще дадут не отдадут. Говорят, нет, прямое попадание мины. На бабки. Прямое попадание. Тут же... Филинок, ж... тут же клоу-томат, то ты прав. Вот два автомата тут пропустили. Аргумент. новую линию устанавливает. Да, да что-то новое столбы сейчас, я же что теперь. Что ж хочешь ты? Сейчас куда? В Тоненьке заезжаем? Проехал в Тоненьке. Пластические резины, что-то, да. Да, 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 да. да. Жавдевский, как сахин. Думаю. А, вот тут что, а? А? Как они живут? Да ты прикинь, там же пацаны стоят. Да? там вообще жопа. Так там? не, ну там постоять там месяц, че два, че можно. i uh -huh.

В кого ж надія, а в кого страсть? Гиля, холэ, покелилуся, Мама, кому ж не молилися?

за тихие ночи, вид дней. Славянская по нас этой дороге Хилькин отступал. Славянская. Но вот же Новобахмутовская трасса, нас которую тоже постоянно тут Да, Не, ну когда он так он, будет отталить, он, будет отталить, он будет не твоя вина. Как осадок если проехали откуда у нас можно проехать туда? Так, буду добре.

A. Jak zmokus te Gil kalen pokineruza.